Привет, коллеги! Я закончил ремонт стенки в развалившемся и обворованном своем гараже. Видео я об этом выпустил. Не знаю, буду я... я его отснял видео про это, но не знаю, публиковал или нет. Сейчас у меня финальная часть работы перед сдачей в аренду. Это приборка. Смотрите, что творится. Вот это мой гараж. Номер 24. Так, это гаражный массив. Ага. Видно, что вот этот ряд гаражей справа, ворота, в основном поросли травой, входы. Ими пользуются как пешеходные гаражи. Там всякую морковку хранят, картошку. А слева гаражи, они спиной к нам стоят. Там первый ряд, у нас второй. За первым рядом там сразу же дома идут жилые. Так, давай сейчас, может, увидим. Ага, вот крыша одного гаража, дома, второго, сразу за ним. Вот у этого соседнего гаража рухнула крыша. Это костер. Рухнула и отвалились верхние ряды вот этого моего гаража слева и у соседского справа. Тоненькая полоска просвета была. Потом пришли воришки, залезли, развалили несколько кирпичей у соседа справа и у меня вот слева. Ну, кроме просвета первого, там камня по 4 достали. Гараж разрушался соседский постепенно, поэтому... Вот так, давайте я в лучах стану. Гараж разрушался постепенно соседский, где-то за месяц. И арендатор у меня съехала. Платили мне 300 рублей. Это у меня в месяц. 300 рублей в месяц. Это у меня такой тренировочный. Но тем не менее я его решил не бросать. Было желание бросить. Но я увидел, что другие соседи строятся, не бросают. Поэтому продолжил, да. Решил его восстановить и сдать в аренду, чтобы он пользовался спросом. Так, давайте дальше. Когда воришки обворовали, вот этот владелец гаража сам снял ворота, чтобы металлисты, говорит, не украли. И вот этот тоже сам снял ворота. По крайней мере, так утверждает вот второй по счету целый из 28-го гаража. Он лично знаком с гражданином из 26-го гаража. Это меня успокоило, что хозяева сами сняли ворота, потому что я уж думал, приду, а у меня ворот нету, если тут воровать начали. Но это все-таки второй ряд от жилых домов. Вот там вот виден жилой дом, где гаражи заканчиваются. Вот, поэтому я восстановил. Вот жилой дом виден. Восстановил стену. Ну, где-то криво, конечно. Я не знал, что я могу быть каменщиком. Ну, судя по работе, где-то минус второй рабочий разряд у меня, каменщика, оказывается. 3 дня вечером я ходил после работы. Где-то пол-6 вечера приходил. А пол-8 вечера уже темно. 2 часа я работал. 3 вечера. Вот у меня стенка. Так вот выглядит изнутри. Была заштукатурена. И последний этап у меня. 4-й вечер я прихожу. Это приберусь сейчас пол. Вычищу, подмету. Так, воришки у меня люки украли. Причем хочу подчеркнуть, что воры не разбивали стену. Как вот этот верхний ряд выпал сам, да, вот тут вот. Ну там сколько, кирпичей 5. Потом штучки 4 разобрали воришки. 3 вверху, 1 пониже. Залезли, утащили печку. Потом я когда стал ремонтировать, я сам толкал кирпичи, и они у меня от руки вываливались. Я их не разбивал. Поэтому, возможно... Так, кстати, да, электричества в гараже нету. Тут раньше было, сейчас его нету. Года 2,5 его нету. Но, тем не менее, арендаторы арендовали. 300 рублей, им нравилась цена.
Так, значит, прибираю пол, подметаю. Это мой песок с цементом. И вот тут вот доски были раскиданы. Вот тут вот территорию благоустраиваю. Все, что может сгореть, я сожгу в костре. А все, что не может сгореть, я вот тут вот брошу в яму. Ну, разровняю этот участок, чтобы он не ямами был. И он будет выглядеть чуть-чуть посимпатичнее. Я думаю, что, ну, чтобы вот это место мое не было похоже на разруху. То есть вот сейчас вот палки навалены, там строительный мусор, оно похоже на разруху. Немножко надо благоустроить. Так, значит, с чего я начал видео, продолжу эту мысль, что при аренде недвижимости очень важно прибираться. Люди думают, что достаточно, ну, просто помещение само по себе ценность имеет, но когда приходят арендаторы посмотреть, довольно важно вот эта приборочка, чтобы была, чтобы хоть чуть-чуть. Поэтому я, когда покупаю новый гараж, я прибираюсь. Я не люблю их ремонтировать. Я обычно покупаю такой, который сразу можно сдать в аренду как есть. Единственное, что я прибираюсь, конечно. Не ремонтирую ничего, не крашу. Я подольше лучше повыбираю и выберу такой, который не надо ничего шаманить. И это, наверное, первый гараж, который я шаманю, но я им уже владею. Вот. Ну давайте распрощаемся, пошел я прибираться.